Зубабу. Зачем ты залез на этот камень? Попробуй угадай. Чтобы с него спрыгнуть? Нет, чтобы выглядеть супер-пупер высоким. Зачем? Чтобы быть похожим на моего папу. А как же твой папа выглядит? Супер-пупер. У него есть усы? Нет, но у него есть супер-пупер шея и супер-пупер лапки. И он ходит вот так. У тебя, наверное, очень элегантный папа. Да, и у него супер-пупер перья. А у тебя нет перьев? Я все еще жду, пока мои отрастут. И это супер-пупер долго. Вот он. Это мой папа. Видишь, какие у него супер-пупер перья. Ой, он и вправду супер-пупер. Подожди-ка, у тебя длинная шея, клюв и прекрасный разноцветный хвост. Я знаю, кто ты. Ты павлин. Правильно. И как ты догадалась? О, нет! У осьминожки щупальце под камнем застряло. Откуда ты знаешь? Попробуй угадай. Она тебе звонила? Нет, просто я все под водой слышу. Я задерживаю дыхание и ныряю. Все, я ее спас. Так быстро? Как тебе это удалось? Я приподнял камень носом. Ух ты! А потом? Осьминожка запрыгнула мне на спину, а потом... Ну, что потом? Потом появилась акула. Она съела осьминога? Нет, благодаря моим быстрым плавникам мы ушли от погони. Хорошо, что все хорошо закончилось. Это не все. Акула срезала путь, спряталась, а потом... Что? Напала на нас. И ты не испугался? Нет, я развернулся и отпугнул ее взмахом хвоста. А осьминожка поцеловала тебя в благодарность? Она пыталась, но я ускользнул. Почему? Не хотел, чтобы на моей гладкой коже оставались отметины. Подожди, у тебя три плавника, мощный хвост, дырочка, чтобы дышать, гладкая кожа. Я знаю, кто ты. Ты дельфин. Правильно. И как ты догадалась? Привет. Я тебя сразу не заметила. Я привык к этому. Меня никто никогда не замечает. Почему? Попробуй угадай. Потому что ты очень маленький. Нет. Потому что я очень незаметный. Будь ты поразноцветнее, тебя бы замечали. Но я и так разноцветный. Смотри, у меня розовый язык. Лапки у меня желтые. А глаза золотые с черным. Зачем ты так двигаешь глазами? Чтобы видеть и язык, и хвост одновременно. А хвост у тебя белый? Когда как. Иногда он коричневый, иногда голубой или зеленый. Куда ты исчез? Я тебя не вижу. Я знаю. Я меняю цвета в зависимости от окружения. Правда? Давай попробуем. Сделай ноги желтыми, тело зеленым, а хвост сделай синим. Не забудь про язык. Теперь ты меня видишь, правда? Постой! У тебя четыре лапки, большие глаза и хвост, а кожа меняет цвет. Я знаю, кто ты. Ты хамелеон. Правильно. И как ты догадалась?
делаешь? Попробуй угадай. Ты танцуешь? Нет, я приветствую своих поклонников. Ты что, клоун? Нет. На самом деле я певец. Правда? А ты поешь веселые песни? Нет, я пою грустные песни. Видишь, мои поклонники замерли в ожидании. Итак, концерт начинается. Ой, ты цел? Все нормально. Я приземлился на хвост. Ну, что ты будешь петь? Итак, награда за ваше терпение. Тебе нужен микрофон? Нет, меня слышно издалека. Что скажешь? Подожди, ты еще не видела меня в костюме? Добро пожаловать, дамы и господа, спасибо, что пришли. Подожди, у тебя есть клюв, хвост, крылья, лапы, и ты весь черный. Я знаю, кто ты. Ты ворон. Правильно. И как ты догадалась? О, боже, что я здесь делаю? А где ты? Попробуй угадай. На Луне? Нет, нет, нет. Я на лысой голове. Что ты там забыл? Не знаю. Но мне здесь совсем не нравится. Очень холодно и со всех сторон дует. И меня все видят. Это меня крайне раздражает. Понимаешь? Я очень стесняюсь. Так спрячься. Где? Здесь? Это невозможно. Что ты делаешь? Переезжаю на другую голову. Так-то лучше. А теперь что? Буду здесь прятаться. Зачем? Не знаю. Я всегда прячусь. Они кричат, когда видят меня. Ты их как-то обижаешь? Нет, я очень хорошо веду себя. Просто ползаю и откладываю яйца. Вот и все. Нет, только не этот ужасный шампунь. Погоди-ка, ты живешь в волосах, у тебя 6 лапок и усики. Я знаю, кто ты. Ты вож. Правильно. И как ты догадалась? И почему я не нравлюсь людям? Я же такая милая. Привет, куда ты бежишь? Ау, я ищу своего друга. А где он живет? Попробуй угадай. В доме. Нет, он живет в великих прериях. Слышишь, как красиво поют птицы? Тихо, я слушаю ветер. Что он говорит? Он говорит: ищи и отыщешь. Смотри, какие облака. Наверное, будет дождь. Это не облака, это дымовые сигналы. Они означают, что я на правильном пути. Ой, неужели тебе не страшно? Я очень сильный, у меня есть рога. Страх мне неведом. Что это за звук? Это барабан моего друга. Он говорит: одевайся, будет снег. Ого, у тебя такой густой мех. Тебе не будет жарко? Зимы в прериях очень суровые. Это стрела моего друга. Он просто пошутил. Подожди-ка, у тебя копыта на ногах, рога и очень густой мех на спине. Я знаю, кто ты. Ты бизон. Правильно. И как ты догадалась? Что ты делаешь? Попробую угадать. Ты танцуешь? Нет, я парю. Ты летишь? Нет, я плыву. А когда устаю, отдаюсь на волю течения. Эй, где ты? Я тебя больше не вижу. Видишь?
Просто я прозрачный. Тебе нравится быть прозрачным? Да, быть прозрачным очень удобно. Правда? Почему? Потому что никто не нападает на меня. Ты похож на полиэтиленовый пакет. Но я не пакет. Кажется, ты немного стесняешься, да? Да, я стесняюсь своего мягкого тела. Надо почаще делать упражнения. Не могу, у меня нет мышц. А твои руки? Нет. Ноги? Нет. Это мои щупальца. Они обжигают. Так, подожди. Ты живешь в море, у тебя круглое мягкое прозрачное тело и ядовитые щупальцы. Я знаю, кто ты. Ты медуза. Правильно. И как ты догадалась? Почему у тебя глаза закрыты? Попробуй угадай. Ты хочешь спать? Нет. Все закрывают глаза, когда плавают. Но ты же не видишь, куда плывешь. Мне не нужно, я уже поймал добычу. Видишь, у меня полный рот червей. Буду плавать туда-сюда и жевать. Ого! У тебя хвост, как у бобра. Да, и мех тоже, как у бобра. Как же так? Ну, такой вот я необычный зверь. Эй, а лапы у тебя, как у выдры. Да, верно. Такими легко грести. В тебе есть понемногу от разных животных. Да, и ты еще мой клюв не видела. Какой клюв? Как у утки. Странно, у утки клюв другого цвета. Я же не говорю, что я утка. Ладно, я, пожалуй, поплыву. Мне нужно яйца высиживать. Ты их в гнезде высиживаешь? В гнезде? Нет, я высиживаю их в норе. Погоди-ка, у тебя мех, хвост, как у бобра, лапы, как у выдры, клюв, как у утки, и ты несешь яйца. Я знаю, кто ты. Ты утконос. Правильно. И как ты догадалась?